канал Селпанчик. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайк и поехали! И это третья часть природы. А вот и листья. А это петунья. Это наш красный цветочек колиус. А еще рядышком он там маленький желтый, такой же колиус. Наконец-то расцвели ландыши. А вот тюльпанчик, который вырастил сам Матвей. Он желто-красный. Также у Матвея на клумбе есть вот такие ранние флоксы. Также еще вот такие сильные листья. Также у нас есть вот такая подставка, и в ней растут колокольчики. Также растет у нас вот такой ночь. И три желтеньких, но не желтые. Еще раз расцвели вот такие белые махровые тюльпаны. Один розоватый такой, остальные просто беленькие. Какая вот красивая. Расцвел вот такой розовенький тюльпанчик.